Я ваш. Итак, что в Африке действительно менталитет другой? В Африке другое все. То есть, если даже я говорю, что устал от этой страны, это значит, что, наверное, действительно. То есть обычно я люблю какие-нибудь пампасы заехать там, на месяца два-три и. Вот там, бродить с фотоаппаратом. Ну, конечно, работа с видеокамерой и с оператором это немножко другое. То есть это уже не та гамма ощущений, потому что, в принципе... Тот вал он немножко теряется, потому что когда ты один на один со страной, то можно успеть распробовать этот вкус, аромат ее, да. А когда у тебя еще масса забот, будь то организация съемок, элементарная аренда автомобиля, то вот это все, конечно, уже ну, делает ну, так, что страну воспринимаешь немножко по-другому, да. Чувствовали за спиной как бы поддержку Украины? Или у вопрос? меня даже флаг украинский всегда за спиной. готово! Конечно, чувствую за поддержка, но, честно говоря, я на связь редко выходил оттуда. То есть мы полностью погружаемся, как говорится, с головой. И все, пока не вернемся, находимся в другом мире, стараемся стать его жителями и максимально ассимилироваться. А мы здесь ждем уже, они передают нам материалы, когда находятся там, часов 400. На одну программу? На одну программу, да. Нет, ты имеешь в виду на... на один цикл. На цикл, да. Я режиссер монтажа. Нет, не езжу в Африку, я здесь нахожусь. Каждому свою. Да мне и тут неплохо. Виталий Токоленко сказал, что вы очень дорогие. Очень. Сказал, что проект дорогой. <свист> Ничего дороже человеческой жизни. Знаешь, как страшно. Очень дорогой. А представляешь, сколько они двое стоят? <плес> сколько они двое стоят? <плес> а -а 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 -а. <плес> Ну, это да, страшно. В основном, то есть, поездка стоит так же, как любая туристическая. То есть, если брать индивидуально на меня, индивидуально на оператора э, Александра Дмитриева. То есть, мы не живем в дорогих отелях, в пятерках мы не жили ни разу, в четверках, по-моему, один раз в Эфиопии, потому что другого не было. А в основном это троечки, двоечки. И, как правило, специфика проекта такова, что мы останавливаемся даже в каких-то ночлежках для дальнобойщиков. Извините, из песни слов не выкинешь. В, вы в клоповниках, в палатках, не очень непривередливо. То есть иногда даже нам говорили, ну нельзя давать чеки, в которых написано проживание 3 доллара, ну то есть бывает и такое, то есть, потому что просто другого выбора нету. Э, очень часто в машине прямо ночуем, когда там, грубо говоря, это почему же тогда проект такой сил такой? дальше а ехать нет. Дорогие тогда а, потому что а, транспорт, очень много съедает транспорт. То есть вот посчитайте сколько дней, мы в Африке были больше 70 дней. А, это каждый день нужна машина, грубо говоря, и бензин, вот это номер один, и номер второй, особенно он актуален в Африке, практически никто из африканцев не хочет сниматься бесплатно. Гонорары прыгают от, назовем, в Африке минимальной планкой полтинничек в долларах до бесконечности. То, то есть там как полтинничек, 50 центов что? Ли? Долларов. 50... 50 долларов? Да, то есть это, это, за что, за... это например вот э, за то, чтобы у вас пустили посмотреть свою реальную жизнь, тоже племя какое-нибудь, например масаи, да? Вот. Это племя, в котором время остановилось. Масаи, пожалуй, самое знаменитое и узнаваемое в Африке. Их осталось всего около миллиона, примерно поровну в Кении и Танзании. Многие из них сегодня превратились в туристических клоунов, чтобы за деньги фотографироваться с иностранцами. Меньше, чем за 50 долларов вас с mm -hmm. видеокамерой не пустят. То есть э, у нас, конечно, нет подстав, мы не э, там делаем каких-то постановок никогда, это исключается. Но мы просимся, пустите нас в свою настоящую жизнь, в реальную, да? Но за это нужно платить. То есть э... 50 долларов, если я не ошибаюсь, в Африке это не те деньги, на которые это племя сможет жить месяц. А вы знаете, они в коровах больше меряют, племена, а не в деньгах. Ну, вот. Поэтому Зачем корова там 200-300 долларов. А чем больше коров, тем ты круче. А, -а, -а. а чем больше коров, тем больше у тебя может быть жен. Перебивка! Это еще цветочки. Ягодки, как говорится, Эфиопия, так там вот были племена, которые не стеснялись, говорили: ребята, с вас 2000 долларов за эту съемку. Естественно, мы им говорили нет, ехали, искали другое племя. Ну, то есть, я хочу повторить, что это не означает, что мы. А, за... Как? Они разбалованы там National Geographic, Discovery или. А, зависит от ситуации. То есть, конечно, если а, вам повезло и вы нашли племя, которое где-то спряталась подальше от трассы, то там действительно можно отделаться небольшой суммой. А ми ну, сюди. Мама, вірують 5 років. Взагалі. О, о, там... це, мені не треба <рес> телекритики. А, а ви звідки знаєте, що ну, я телекритики? Я що не дивлюся інтернет. Оце <рес> <рес> <так. рес> круто. Я вже знаменитий. <рес> <рес> Моя мама та <да>, дивиться телекритика. <рес> мені дуже подобається світ на виводі. Я його ще читала е, на в газеті ще читала спочатку, а потім Кумарова. вже дивилася Комарова, так, а потім вже дивилася. Вона його блоги читала. Слідкувала, коли Стати. він, коли він е, онлайн практично з Індії вписував. Лучше не получается, простите, не уверен. mickey <laughs> doo-dee-mickey <Dune>, barada <laughs>